Наш новый мир похож на старый и не изменится уже. У всех людей, что с нами рядом, есть много разных струн в душе. Одна струна – любовь зовется, перебивая сердце стук, звучит, и эхом отдается ее волшебный чистый звук. Струна другая – это вера в моей или в твоей судьбе. В ней суть всего, она как мера, цена доверия к тебе. Как звон дождя по мокрой крыше звучит с утра и до темна, надежду в ней всегда я слышу, то вдохновение струна. Thank you.
Домра, как забытая царица, что жила когда-то на Руси, балалайки старшая сестрица, звуком ладны в голубой выси, разносила на потеху миру в скоморожьих озорных руках складных песен звонкую сатиру в старых сказках, баснях и стихах. Thank you.
Звучала музыка и таяла душа, а чувства были смазаны, как краски. Мелодия плыла хрустально, не спеша, цветочным вальсом из забытой сказки. Душа, как струна, ею можно играть, волнуя любить и смущая терзать, в ночи серенады прелестные петь и трепетно нежно на звезды глядеть. Душа так нежна, вам ли с ней воевать, ведь чувством и болью нельзя помыкать, она так ранима, не надо топтать. Душа, как струна, ее можно порвать.
Закружися, калинка моя, созывай-ка зевающих в пляс. Эх, поет под тобою земля, эх, танцуй со мной в перепляс. Thank you.
О, музыка, язык любви, язык всемирного общения, как звуки вечные твои нас призывают к пробуждению. О, музыка, язык любви, создание Божьего свечения, как очищаешь душу ты, как зажигаешь вдохновение. Thank you.
объяснить, что чувствует душа, когда слова теряют свою силу? Как передать, чтоб не перекрутить? Как донести истоки рваных мыслей, чтоб наконец услышанной побыть? Как объяснить, что чувствует душа?